Это все режиссеры на самом деле, которые учатся в киношколе, и я в том числе, первые работы рекомендуют снимать всегда. И есть такое даже задание бездиалоговый фильм, где люди на практике понимают, что такое вообще в принципе кино. Слова — это самый простой способ рассказать о том, что вообще, какова ваша идея, и смысл передать, да. Но кино — это то, что ты понимаешь без слов, с помощью именно пластики, изображения, с помощью поведения героя, его конкретных действий, нежели просто поговорить, как в сериале, например, там: "Ой, сегодня я была у Маши, Маша мне сказала вот то-то, то-то". А он мне сказал. То есть люди пересказывают словами, в общем-то, действия, что, в принципе, является, ну, скажем так, более низким жанром, да, низкой формой для самовыражения. Понятно, что существуют гениальные диалоги, и написание диалогов — это отдельное искусство, но мы сейчас говорим про какой-то очень короткий формат, и чем пластичнее будут ваши фильмы, чем больше в них будет именно действия жизни, без вот этого вербального объяснения, особенно в такой короткой форме, тем будет лучше для вас вообще понимать, что происходит. Скажите, пожалуйста, кто уже в первый раз пишете один? Не, кто уже снимал а, художественное кино, короткометражное, полнометражное, неважно, но уже имел опыт, и у них есть уже фильмы, которые выходили там на фестивале или там куда-то. Вот напишите, поставьте плюсики, сколько из вас людей, которые уже пробовали себя вот в качестве режиссера и автора сценария, совместно, то есть кто уже делал фильмы. Один, два, два человека. Все остальные никогда не пробовали. Тогда напишите, пробовала снимать, на фестиваль не направляла, пока формат учебных. Ага. Так. Скажите, пожалуйста, кто снимал именно игровое кино, в том, ну как, игровое кино, где люди, актеры есть и играют, или это был какой-то некий видео, зарисовки там, вот просто кто художественное именно снимал? Снимали, вот Света снимала. Остальные все просто, тогда напишите, кто одним словом, что кто снимал, какого плана. Мини-фильм про своему стихотворение был закадровый голос, чисто для себя своего аккаунта. Ага. Для Инстаграма, да? Мгм. Смотрите, есть опыт анимационной режиссуры. Это очень круто, да. Анимационная вообще режиссура уникальна тем, что в анимации, как вы знаете, абсолютно нет никаких ограничений. То есть вся твоя фантазия может быть воплощена на экране, там, потому что нету ограничений по локациям, по героям. Соответственно, вся твоя фантазия, в общем-то, она... И странно вот тоже, когда снимает «Простые восьмерки» или, например, там какой-то некий ограниченный мир, тоже есть в этом такая одна из, ну, каких-то больших вопросов, почему, если все возможно, монтировать